В этом видео вы узнаете о том, когда можно помочь себе самому, а когда стоит идти к психологу. Прежде чем продолжим, маленькая просьба. Подпишитесь на канал и поставьте колокольчик. Давайте вместе с вами поможем этому видео попасть в избранное. И тогда при помощи ваших простых действий многие люди смогут его увидеть. Иногда я слышу интересное сравнение на эту тему, что походы к психологу, регулярные, раз в неделю, можно сравнить с походами в спортзал. Говорят так иногда: ну ты же ходишь в спортзал и занимаешься с тренером. Ходить к психологу — это примерно то же самое. И да, и нет. На этом примере я сейчас как раз-таки расскажу, когда можно справиться самому, а когда нет. Когда вы ходите в спортзал, вы просто делаете стандартные механические действия. Да, вам нужно знать определенные правила, под каким углом, например, держать руку, чтобы именно эта мышца задействовалась. Но это стандартный набор правил, которые действительно можно просто изучить самостоятельно. То есть те, кто любят сами разбираться в чем-то, они идут в интернет, на разных источниках узнают эту информацию, приходят в спортзал, пробуют. И есть огромное количество людей, которые добиваются потрясающих результатов и в спорте самостоятельно, и в большом даже, и просто хорошо следят за своим телом, у них красивое тело, и они при этом не ходят к специалистам. Отчасти да, забота о своем теле — это то же самое, что забота о своей психике. Просто когда в нашем теле что-то ломается, становится некрасивым, например, появляется целлюлит, мы это видим. То, что в психике нашей происходит, многие вещи мы не можем увидеть, но люди со стороны видят. Даже когда не видят, они чувствуют. Чувствуют, что с вами что-то не то, там какая-то трудность, и не хотят к вам приближаться, возможно. Как бы дистанцируются. Например, мужчины могут по этой причине не попадаться женщине, казалось бы, интересной, симпатичной. То есть и спорт — это забота о себе, о теле, и тут люди более подвижны. И о психике заботиться, ходить к психологу, да, вот в этом схожесть. Но как я начала рассказывать про то, что про спорт можно просто изучить информацию. То есть это наука, которой овладеть легко самостоятельно. Психология, здесь многими вещами овладеть самостоятельно не получится. Более того, каждый психолог обязан, это обязательное условие работы с людьми, сам каждую неделю регулярно посещать психолога. Казалось бы, он же психолог, он же сам все может, он же другим помогает, что он себе сам помочь, что ли, не может? Вот так это работает. Мы некоторые вещи не можем сами себе сделать. Мы можем, допустим, взять и сами себе покрасить волосы, но действительно, многие женщины это делают, честно. Я сама себе красила волосы раньше много раз самостоятельно. Ты становишься у зеркала, что-то там не глядя, расковырял, взял кисточку, намазал, смыл, вроде волосы покрасил, но насколько корректно? Все ли прокрасилось? А если у тебя седина, и ты где-то там оставил проплешины? Плюс, пока ты красил, ты весь в этом измазался. Примерно то же самое, когда люди помогают себе самостоятельно в психологических трудностях. Если это трудности не очень такие глобальные, не фундаментальные, с чем-то, с чем у психолога можно справиться вообще за одну консультацию. Человек действительно может самостоятельно, используя определенные техники, например, самые базовые, доступные всем, но очень эффективная техника письма, прописывать все, что чувствуешь, на бумагу. Так проще высвободить эту информацию из подсознательного. Она легче выходит, чем когда мы думаем об этом в голове. И какие-то вещи можно так справиться с этим. Но с некоторыми фундаментальными вещами справиться самостоятельно невозможно. Почему? Потому что наш мозг защищает нас от травмирующей информации, и мы не осознаем многие вещи про себя. Но, как я говорила уже в начале, люди это видят в нас и чувствуют. И когда вы приходите к психологу, он вас условно зеркалит. Что это значит? Вы представили, что он сидит и как зеркало вам повторяет за вами, например. Я слышала такую интересную версию. Нет, на самом деле он зеркалит. Это значит, вы в зеркало, когда смотритесь, видите свое отражение. И вы понимаете, вот тут у меня морщинка появилась, вот тут у меня, не знаю, там волосок какой-то вырос, вот тут прыщик вскочил. Я в зеркало это вижу. С психикой все не так, мы не можем это все видеть. Но человек снаружи видит, особенно психолог, он же обучен замечать и, чувствуя, что что-то не так, идти в это место и распознавать, что именно не так. Психолог как зеркало, но за счет слов проговаривает вам про все ваши особенности, про все чувства, что с вами происходит. Задает вам наводящие вопросы, и вы начинаете это замечать в себе.
Чем это отличается от того, если расспросить подружку, например? Сесть с подружкой, поболтать и спросить: ну а теперь скажи мне, пожалуйста, что ты почувствовала, что во мне не так? Подружка, живой человек, интуитивно почувствует, что где-то что-то не так. Но не обученные люди, которым не платят за это деньги, которые не сидели кучу часов на обучениях и не практиковали это в группах под наблюдением опытных учителей, которые обучают их: вот здесь ты прошел мимо, а посмотри, а здесь вот это есть, а ты вот отсюда убежал, а здесь бы стоило остаться. Подружка не проходила этого, не обучали ее, поэтому она интуитивно будет чувствовать, что где-то что-то не так. Но, во-первых, она не поймет, что именно, а во-вторых, мы запрограммированы все на выживание. Когда мы чувствуем, что с другим человеком что-то не так, мы интуитивно, бессознательно начинаем от него отдаляться. И подружка, почувствовав, что с вами что-то не так, она бессознательно начнет либо менять тему, либо загружать вас своими проблемами, своей информацией. Она начнет увиливать от этого. У нее нет опыта входить в эти трудные места, смотреть их, принимать и обращать туда ваше внимание. В этом, по сути, разница самостоятельной работы, другой вариант — прибегать к помощи друзей, знакомых, и работы со специалистом. Если у вас остались какие-то вопросы, пишите их в комментариях, я стараюсь отвечать на все вопросы, прихожу регулярно в комментарии. До встречи в новых видео, видео здесь выходит регулярно, каждый день новое, приходите в гости. Пока!